Все, что меня не убивает, делает меня сильнее. Так Ницше сказал. Потом сошел с ума, а потом умер. Потому что это красивые слова, но это неправда. Все, что нас не убивает, тотчас убивает понемногу, незаметно. Убивает нашу доброту и доверчивость, нежность и искренность, открытость, щедрость, ясный взгляд и мягкое сердце. Обман, предательство, низость, неблагодарность, жестокость, несправедливость могут не сразу убить, а по капле, по капле. Стерпим, выдержим, рана заживет, шрам останется, грубая кожа. И так постепенно этой кожей обрастаешь, сам не заметив, как это получилось. И можно себя утешать, я стал сильнее. Да, но в душе еще одна струна порвалась, еще один хрустальный колокольчик затих. Что-то или кто-то там умер в душе. Добрая фея или маленький ангел, которые были нашей частью. И уже точно знаешь, как надо ответить на удар, как на жестокое слово. Как дать сдачи, если нужно. И точно знаешь, что могут ударить просто так, ни за что. Или вместо благодарности. И ничуть этому не удивляешься. Привык. И научился терпеть или защищаться. Но что-то безвозвратно утрачиваешь с каждым ударом, предательством, разочарованием. Навсегда это уходит и умирает. И становишься сильнее, да, но за счет других важных качеств. Все, что меня не убивает, просто убивает не сразу. Но делает сильнее или бесчувственнее, кто знает. Надо поменьше того, что убивает. И тех, кто убивает, тоже поменьше. Потому что они все равно убийцы. Убийцы чужих нежных душ и добрых порывов.